Огромный привет всем моим клиентам, подписчикам, а также случайным гостям, которые зашли на наш канал посмотреть что-то интересное по ремонту бытовой техники. И вот сегодня на ремонте у нас очередная микроволновая печь LG, которая очень странным образом вышла из строя. Как описывает клиент, в начале микроволновая печь стала очень сильно гудеть, намного сильнее, чем трансформатор обычный и сильнее, чем вентилятор. То есть заметно стало, что в работе что-то случилось не то. А затем послышался хлопок и даже было видно вспышку. Именно показывали в районе вот этой вентиляционной решетки, что здесь была вспышка фиолетового цвета. И после чего микроволновая печь работает, но вообще не разогревает пищу. Например, нажимаем старт, и мы слышим то, что микроволновая печь запускается, все работает, но я не слышу работу магнетрона. То есть это довольно странно, и сейчас будем разбирать эту микроволновую печь и посмотрим, что же с ней случилось. А также увидим, насколько дорогим у нас получится ремонт. Для ремонта данной микроволновой печи нам понадобится отвертка и мультиметр. И, наверное, придется еще использовать дополнительное освещение, так как в некоторых местах довольно сложно будет увидеть визуальные какие-то неисправности. После вспышки, возможно, где-то что-то прогорело, отгорело и так дальше. Откручиваем несколько винтов, которых насчитал около 6 штук. Сзади, на задней стенке, и также есть на двух сторонах, правой и левой, 2 винта, и после чего можно снимать защитный кожух. После того, как мы убедились, что все винты выкручены, начинаем снимать защитный кожух. Вот эта металлическая крышка должна вся сниматься. Поднимаем для начала ее вверх, а затем тащим на себя. Вот и все. Вскрытие микроволновки, можно сказать, уже выполнено. Итак, в микроволновке все стандартно. Возможно, у нас здесь вышел из строя предохранитель, а возможно, вышел из строя также конденсатор высоковольтный. Ведь для того, чтобы увеличился гул трансформатора настолько, чтобы его могли услышать неопытные пользователи, должно случиться что-то серьезное. Например, короткое замыкание. Или диод пробило в короткое замыкание, или, например, конденсатор в коротком замыкании, после чего, само собой, появляется дополнительный гул. Также и магнетрон не исключение. При выходе из строя магнетрона тоже может быть такое, что гул трансформатора усиливается. Особенно в том случае, когда проходные здесь конденсаторы прошивает на корпус. Сейчас будем проводить измерения, и дальше я вам расскажу и покажу, что случилось в этой микроволновой печи. Мультиметр устанавливаем в режим прозвонки, у кого такая функция есть. В нашем случае я ставлю измерение сопротивления 1 к 1 в данный момент, хотя при измерении диода высоковольтного желательно установить 1 к 100. И тогда мы сможем измерить высоковольтный диод более точно. Также перед измерением не лишним будет снять вот этот разъемчик из магнетрона. Потому что если магнетрон неисправен, что-то с ним случилось, то он будет влиять своим сопротивлением на дополнительную всю остальную схему. И у нас будут неточные измерения. Пока магнетрон отключен, мы можем также его проверить сразу. А затем проверим высоковольтный диод, конденсатор и предохранитель. Очень надеюсь на то, что предохранитель уже вышел из строя в любом случае. Итого, как бы ни казалось это все странным, диод исправен, конденсатор высоковольтный исправен, магнетрон прозванивается как исправен, хотя его можно будет проверить в режиме работы только, чтобы точно на все 100% знать, что именно неисправность в нем. Вот, первое, что вышло из строя, это высоковольтный предохранитель. К сожалению, придется его заменить, и попытаюсь еще раз включить микроволновую печь. Посмотрим, что у нас с этого получится. И даже ради любопытства достал магнетрон. Думаю, посмотрю, возможно, здесь на антенне, на колпачке магнетрона будет какой-то нагар, возможно, пробило здесь
А здесь ничего подобного. Все чисто, красиво, без никаких дефектов. И охлаждение радиатор идеальный, чистый, то есть ни к чему не докопаешься. Итак, для диагностики я подкидываю любой первый попавшийся предохранитель. Вот. И осталось подключить разъем обратно к магнетрону. И запустить микроволновую печь. Посмотрим, что произойдет. Если выгорит предохранитель, значит будем искать причину. Хотя причин уже как бы и не должно быть. Все идеально проверено. Конденсатор исправен, диод высоковольтный исправен. Ну и все. Предохранитель мы заменили. Магнетрон не в коротком замыкании. Сопротивления никакого на его разъемах относительно корпуса нет. То есть должно все идеально работать. Итак, приступаем к проверке. Нажмем просто кнопку старт, не будем выставлять ни мощность, ни время, просто старт нажмем, посмотрим, что у нас с этого получится. Отбор мощности как бы мы услышали на магнетрон. Даже услышали, как запустился магнетрон. Очень короткий был запуск, в отличие от других микроволновок, которые я видел. Но насчет того, греет или не греет в данный момент микроволновая печь, еще утверждать рано, потому что время достаточно не прошло. Запустим еще один разок и посмотрим затем уже результат работы. Можно, сейчас уже можно попытаться посмотреть, что у нас получилось. А у меня здесь чай с лимоном, все как полагается. В данный момент температура жидкости присутствует, довольно горячая, но еще не закипела. Ну, понятное дело, дважды запускал, по полминуты этого недостаточно для того, чтобы закипятить стакан воды. Но в любом случае нужно будет эту микроволновую печь после ремонта оставить на несколько дней для диагностики, посмотреть, что может произойти. Дело в том, что в моей практике были случаи, когда некоторые радиоэлементы при нагреве и других влияниях окружающей среды вели себя подобным образом. То есть в данный момент может работать нормально, а при достижении некоторых температурных величин может в том же самом высоковольтном конденсаторе понизиться сопротивление. Или может даже так сработать магнетрон, хотя я сомневаюсь. Возможно, просто банально попала пыль где-то между высоковольтными выводами. И так как сейчас у нас осеннее время, осенняя пора, это повышение влажности. Возможно, эта пыль немножко набралась влажности и где-то что-то прошила. Конечно, на вид ничего похожего нет, ни на выводах высоковольтного конденсатора, ни на корпусе самого высоковольтного диода. Бывали случаи, когда я видел, когда высоковольтный диод прошивало между его выводами на две стороны из-за того, что на нем собиралось очень много пыли. И видел, когда конденсатор высоковольтный тоже прошивало вот эти диэлектрические ограждения вокруг разъемов. Вроде бы они пластмассовые и большие, но когда попадает на него много пыли, плюс влажность, прошивает еще как. Ну и, конечно же, в сам магнетрон в таком положении, как он находится, разъемом кверху, может падать пыль и тоже появляться какое-то сопротивление. И оно будет понижаться до тех пор, пока не прошьет. Но здесь тоже при отключении разъема я не увидел даже малейшего намека на то, что здесь был какой-то высоковольтный разряд. Поэтому будем еще после сборки некоторое время держать ее на диагностике и следить за ее работой. А сейчас я разберу вот этот корпус предохранителя. Так как с корпусом предохранитель стоит довольно больших денег, мы просто разбираем этот корпус, устанавливаем внутрь рабочий предохранитель
И все, закрываем, устанавливаем у микроволновую печь, и он будет работать еще длительное время. Разбирается очень просто. Нужно разогнуть все защелки по бокам, а также посередине, после чего он откроется. После вскрытия мы можем видеть, что предохранитель перегоревший, нет внутри в него проволочки, которая проводит ток. Вот видим исправный предохранитель с пружиной. Вот там на краю, возле моих пальцев, есть небольшой кусочек проволочки. Всего лишь навсего этого кусочка достаточно, чтобы он работал как предохранитель. Затем мы с этого предохранителя снимаем вот эти проводники, электроды. Видим, как это все просто делается. И вставляем новый исправный предохранитель. После установки предохранителя все собираем в обратной последовательности и закрываем корпус. Защелки должны сами сработать и закрыться. Закрыли корпус предохранителя, и все готово. Можно устанавливать предохранитель в микроволновую печь. Ремонт предохранителя нам дает возможность сэкономить в 10 раз больше, чем покупать вот именно предохранитель весь в сборе, в корпусе, с выводами и всем остальным. То есть мы покупаем всего лишь навсего вот такой стеклянный предохранитель и меняем его за несколько секунд, устанавливая в его старый корпус, и продолжаем работу. Итак, еще раз включаем уже с новым установленным предохранителем. Как всегда, при включении мы всегда держим один палец на кнопочке отмена или сброс, для того, чтобы, если вдруг произойдет какое-то ЧП, всегда можно было бы отключить микроволновую печь. Не обязательно отключать ее из розетки. Достаточно будет всего лишь навсего нажать кнопочку отмена. И вот эта вся часть высоковольтная отключается. Ну и вроде бы нормально все работает. Опять слышно работу магнетрона. Поэтому, думаю, проблем уже не должно возникнуть. Дальше будем собирать в той же последовательности, как и разбирали. И дальше будет уже видно. После нескольких диагностик, несколько десятков диагностик за день-два, мы сможем точно убедиться в том, что микроволновая печь будет работать идеально. И после того можно будет отдавать клиенту. На этот раз уже почти закипела вода, очень горячая чашка, поэтому надежда на эту микроволновку есть. Еще какая-то живность здесь начала разрастаться сверху, какой-то паразитирующий грибок, который нужно будет обязательно отсюда убрать, потому что если когда-нибудь хозяюшка надумает включить гриль, то она очень будет удивлена, ну и, наверное, тоже испугается, потому что бывали случаи, когда люди годами не включали гриль, а через верхнюю защитную решетку попадала на эту поверхность, где я вытираю, разная пыль, мусор, крошки хлеба. Все это начинало прогреваться, тлеть и очень сильно вонять. Даже были случаи, когда меня вызывали на дом, чтобы посмотреть, что могло случиться. Я обычно думаю, как всегда, это сгорел трансформатор, если дым и все остальное. А оказывается, что хозяйка перепутала, вместо СВЧ включила гриль, и через минутку-другую у нее полностью вся кухня заполнена дымом. Хозяйка в шоке и не знает, что делать. Поэтому будьте внимательны, особенно к тому, что попадает сверху через решетку на вашу микроволновку. Одеваем кожух микроволновки таким же самым образом, как и снимали. Если будут какие-то проблемы возникать при этом, обязательно пишите в комментариях. Итак, я опять установил
чашку с водой в микроволновую печь, закрываем и будем проверять еще один раз в закрытом состоянии. Нажимаем старт. Запустился магнетрон. Слышно, очень хорошо слышно, когда магнетрон запускается. И видим то, что в нашей микроволновке нет тарелки, нет роликов, ничего нет. Чашка стоит и просто подогревается снизу. Очень удобно сделали разработчики данную модель микроволновой печи. Дело в том, что все равно внизу, насколько я знаю, есть двигатель, и он вращает какие-то там металлические отражатели, которые излучают микроволны по кругу. Поэтому в этой микроволновой печи все равно не обошлось без электродвигателя поддона. Вот и все. Ничего у нас опять не взорвалось, не загорелось. Мой чай с лимоном уже практически закипел. Даже видно, как у нас испарение идет. Поэтому ремонт, я считаю, уже окончен. Поэтому, кому видео понравилось, ставьте лайки, подписывайтесь, пожалуйста, на мой канал. Очень буду вам благодарен. Пишите в комментариях свои вопросы. Всем буду помогать, чем смогу. На все ваши вопросы буду отвечать. Вот и все. На этом все. До следующих видео. И будьте здоровы. Пока.